Что привело вас всех в такую рань? Мы получаем награду за спасение деревни багровых демонов. Поэтому тащите всю выпивку, что у вас есть. Эй, а ну помедленнее, бесполезно гиня. Сначала убедись, что денег на это хватит. Сюда еще игристого! Я бы тоже не отказалась, мисс. Мегумин, а тебе не рановато ли? Это нечестно. Я тоже хочу выпить. Что ж, очень жаль, потому что Лоли не пьет. О, да ты только глянь. Может, тогда и меня угостишь? Не стой у меня за спиной! Ветер.